В Нашій студії вже з'явились наступні гості. Сьогодні це Марина Османова, керівник громадської організації Інша. Наталя Блок, менеджер проєктів громадської організації Інша. І Леонід Єжуров, керівник громадської організації режисер Орг. Тож я кажу вам доброго вечора. Добрий вечір. Сьогодні ми будемо говорити про ваш спільний проєкт. Це буде дискусійний клуб, я так розумію, про права жінок. Презентація якого відбудеться сьогодні, вже буквально за годину, я думаю, що по часу нашим глядачам. Я нагадую, що номер нашої студії він незмінний. Це 224802. Смс ви можете писати на мобільний номер 095 17 33 895. І до нашого гостя в мене перше питання: чому ваші організації? Я не можу сказати, що вони прям так дуже різні за своєю спрямованістю, але все ж таки, заради якої спільної мети ви об'єднались? Не, ну организации, конечно же, разные, сильно разные, да, ну, организация режиссера Орг», она э, узкоспециализированная. Мы занимаемся э, популяризацией кино, украинского кино, качественного, мирового кино. И в данном случае просто вот мы э, с Мариной и Натальей нашли такой общий э, ну, так угол сотрудничества, да, то есть, вот что. Э, очень важная тема защиты прав женщин. Вот. Ну, о, этой теме больше, конечно, расскажет Марина и Наталья. Вот. А я вижу, что просто кино – это универсальный, универсальный язык, такое универсальное искусство, самое популярное в мире, на, в рамках, то есть на базе которого можно запускать различного рода проекты. В данном случае дискуссионный клуб, в общем-то, очень необходим. И почему, расскажет вот, Наталья Марина. Существует достаточно много фильмов, которые говорят о правах женщин, то есть это уже определенный тренд в мире. Эти фильмы вот сейчас выходит, например, новый фильм суфражистки. Пока его, конечно, не покажем, вот, но когда-нибудь я думаю. И это кино, в общем-то, такое, которое нужно показывать. И это тема, которую нужно обсуждать. Это тема, которую нужно обсуждать по ряде причин, потому что в нашей стране гендерное равноправие прописано законодательно, но прописано на бумаге. Почему только на бумаге? Потому что сегодня мы видим, что у женщин зарплаты на треть ниже, чем у мужчин по статистике в среднем. Сегодня мы видим, что в украинском парламенте женщин представлено только 11%. процентов. И это самое большое количество за период независимой Украины, которое было 11%, то есть 50% населения представлены в главном правящем органе страны, только такой малостью. То есть мы видим, что гендерное равенство было декларировано, но в реальности его сегодня нет. Говорить об этом, обращать на это внимание, это очень важный такой вот важный момент, такое важное дело для нас. У нас феминистическая организация, иная. И это, основ... это основное, чем мы занимаемся то есть защита прав женщин. И говорить об этом, обращаясь к языку кино, нам кажется очень правильным и очень эффективным. Потому что. Об этом можно говорить языком цифр, но он не так понятен, не так эмоционально трогает, скажем так. Э -э вот именно поэтому. Леонид, у меня тогда, напевно, до тебе вопрос. Сегодня где и как будет происходить презентация дискуссионного клуба? Показ пройдет сегодня, показ и дискуссия пройдет сегодня в 18.30 по адресу Шокова 34. Это напротив банка Аваль, там, рядом с магазином Таврия, вот, э, цокольный этаж Пангео. Вот. Приходите, э, вход свободный. Будем очень рады видеть вас на показе и, возможно, э, ну, будем рады поговорить. Вот. Какие фильмы будешь сегодня смотреть? Ангелы с железными, железными зубами. зубами. Это <свят> фильм рекомендовала я. Это один из моих любимых фильмов "Ангелы с железными зубами", который рассказывает о самом начале о том, как женщины добивались права голосовать. Нам сейчас кажется, что это так естественно, так вот на самом деле это было в 20 веке. Это было совсем недавно за тысячелетнюю историю там впервые женщины начали получать право голосовать только в 20 веке, и как они выбивали это право, об этом этот фильм. То есть это кажется, что им, э, женщинам не дали это право просто на блюдечке. Их бросали в тюрьмы, их бросали в психиатрические лечебницы, и фильм достаточно тяжелый, но он показывает Скажем так, правду в ту какая вона є на самом деле. І жінки добілися цього права. но зараз ми бачимо, що жінки голосують, але в парламенті їх все одно 11%. Ви <рес> знаєте, ми зараз живемо в 21-му сторіччі. Ми говоримо про те, що у жінок з'явилось виборче право, і в нас є право на освіту, але які ще проблеми залишаються, окрім парламенту, знов ж таки, крім того, що жінок дуже мало представлено у ньому. И чьи дисну и дискриминация? Ну, я считаю, что, конечно же, существует дискриминация по разным, по разным параметрам. Потому что, например, у нас очень, ну, очень большой процент насилия над женщинами. То есть каждая третья женщина, согласно статистике, официальной статистике, испытывала на себе какой-либо тип насилия. Это и физическое насилие, и эмоциональное насилие. Многие женщины прямо сейчас находятся в экономическом, экономической зависимости. Когда, ну, это связано, конечно же, с репродуктивным трудом. Когда женщина рожает ребенка, она да, труд не оплачиваем, она очень занята, она тормозится в карьере. И получается, что достичь того же уровня, который достигает мужчина, ей сложно. Ну, потому что она сидит дома, занимается неоплачиваемым трудом, хотя есть в законодательстве право мужчины тоже взять декретный отпуск, но мужчины им не пользуются. Ну, потому что это на самом деле и невыгодно, и сложно, и мужчины говорят, ну а почему надо этого не откажется, если она может? И мы отказываемся, мы отдаем детей там, мамам, няням, ну, тем же женщинам. А мужской декретный отпуск оплачивают? Точно так же, как и женский. <связать> ну нет, у тебя есть возможно, шанс кое-из скоростатестей <связать> Да, ну ты понимаешь, да, что <связать> <связать> да, понимаю, что <связать> хорошо сделали в некоторых странах Евросоюза, когда по законодательству. По-моему, в Швеции. Швеция, Дания. Да, в этих странах мужчина Норвегии. обязан идти в декретный отпуск. То есть есть три года декретного отпуска, и мужчина может только лишь выбрать первых полтора года он будет сидеть с младенцем или вторые полтора года. И тогда у работодателя, когда женщина идет на работу, или мужчина устраивается на работу, у него нет вопросов, как у нас сейчас происходит. Сколько тебе лет? Ты выйдешь замуж, ты еще родишь, мне не надо. Сколько тебе лет ты уже родила, у тебя дети будут болеть, ты Нам не нужен такой работник, ми не хотим виплачувати по и і тримати на больничном. Там таких вопросов нет, тому, що любой сотрудник, независимості від пола, все одно піде і сидіти декретному отпуске. Які на вашу думку існують стереотипи щодо жінок? Бо в деяких людей побутує думка, що жінка повинна займатися виключно хатніми справами, а не, наприклад, кар'єрою. З Чим ви стикалися в своєму житті? Лоня, давай с тобой по начнем у как ж на гости студии. С какими стереотипами? С какими стереотипами, так. Что до женщин. Ну, да, <свят> что женщина обязательно должна там, хорошо готовить или женщина. Э, э, главное да, должна реализоваться в семье. Вот у меня к примеру девушка более талантливая, чем я. Вот об этом я говорю. И, ну, лично я мне, меня очень радует, что она полностью реализованный э, человек, мастер своего дела. Ну, поэтому я очень э, люблю, когда собственно э, женщины становятся профессионалами в своей деятельности. Мне кажется это очень нечестно, если э, ну, в семье строится карьера только одного человека. Ну, конечно, это большой дискуссионный вопрос, как так э, таки, таким образом как-то построить отношения, чтобы смогли построить карьеру оба человека вот, не в ущерб друг другу. Марина, с чем вам особисто в жизни доводилось стыкаться, с какими стереотипами? Стереотипов по поводу женщин огромное количество. Сначала ты слишком глупая, потому что слишком молодая, потом ты уже слишком старая, где-то после 30. Ну, 30 лет, это я слышала да. от многих мужчин и читала это в соцсетях и в других интернет-источниках, что 30 лет — это все, выходишь в тираж. Ты уже э, перестаешь представлять, например, интерес для противоположного пола, потому что тебе тебя 30 лет, в 35 лет это ты уже не можешь устроиться на много работ, потому что пишут в объявлениях до 30, до 35, до 25, до 25, девушка до 25, это просто Это классика, но опыт работы по быть уже руки в 30 плюс конечно же оценивание по внешности, ну то есть красивое значит глупое, а, ну страшная, значит тоже не значит, что умная. Почему, если она умная, она такая страшная? Сделала карьеру, значит у нее что-то плохо в личной жизни, наверняка. Да, ну не умеешь готовить, что ты за женщина? Не родила ребенка, вообще не женщина. Родила детей, сидишь дома, клуша. Родила детей, оставила няня, делаешь карьеру, что же ты за мать? Нас Выхода вообще нет. А как выруинуют эти староты по своему житье-образу? Ну, у меня удается сочетать карьеру и заботу о детях. Маринова. А Я в своей жизни рушу очень много стереотипов. Это тема, наверное, для отдельной передачи. Вот. Ну, начнем с того, что мы с Натальей сделали эту общественную организацию и как бы уже не зацикливаемся, не останавливаемся на вот этой женской роли. Вот. Я родила ребенка без участия мужчины-отца, то есть от, от донора, в общем-то, потому что для меня это было важно, потому что для меня было важно, чтобы я не, не попадала ни в какую зависимость, потому что у нас женщины в, наш, в нашем обществе очень часто попадают в зависимость. Я стараюсь воспитывать своего сына таким образом, чтобы он боролся с этими стереотипами. Это чтобы, очень... ты поуважав, женок, чтобы он уважал жен... женщин и чтобы он понимал, что когда по умолчанию говорят, там, девочки держат корзинки, мальчики кидают мячик, то кидать мячик на самом деле интереснее и на самом деле правильно будет с девочкой потом поменяться. Вот и он, он это понимает, он это делает, меня это очень радует. Разрушение... Разрушать стереотипы можно только своей жизнью, как каждый день, каждый день делаю это. Я знову бажаю доброго вечора всім нашим глядачам. Нагадую, що сьогодні з нами у студії Наталя Блок, менеджер проєктів громадської організації Інша, Марина Усманова, керівник громадської організації інша та Леонід Єжура, керівник громадської організації Режисер ОРГ, з якими ми продовжуємо розмову ми говорили з вами про те, що під час кліпу що існує ще такий стереотип про жінок, що, якщо ви такі прекрасні, розумні, красиві, чому так мало досягнень у спорті, науці, культури? Чи дійсно цих досягнень мало, чи ми просто про них не знаємо? Ну, ну, найпростіший відповідь це воно лежить на поверхні. Як жінка могла добиватися чого-либо, якщо тільки совершенно недавно по рамкам, ну, людства їй дозволили получать образование, получили вообще просто выходить, разрешили выходить из дома? для того, чтобы она могла просто выйти из дома, заработать деньги. Даже не разрешили, как правильно говорила Марина, женщины этого добились своей кровью, своими выступлениями. И также женщин за эти права убивали, убивают сейчас в мире. То есть многих активистов, которые борются за права женщин, на данный момент просто ну, убивают у себя дома, где-то во время показа какого-то фильма, во время спектакля. Но ну, это ну, происходит прямо сейчас. И то, что почему эти женщины не стали научными работниками или большими известными бизнесменами, это, ну, просто глупый вопрос. Нет возможностей. Кроме того, есть еще такое понятие, как стеклянный потолок. Это когда женщине позволено быть, позволено получить высшее образование, позволено стать секретаршей, секретарем, да, вот. Но директором у нее стать достаточно мало шансов, потому что вот, как мы сейчас смотрим, если в школе есть мужчина, через несколько лет он будет директором, как правило. И это есть абсолютно везде, это есть на всех уровнях, это можно проследить во власти. То есть женщины делают огромное количество рутинной работы, которая в результате играет в пользу мужчины, который говорит, я со своими подчиненными сделала вот это вот, ура, вот. и пожинает лавры. <с> а в итоге оказывается, что там целая команда женщин над этим работала, я с этим сталкивалась неоднократно, в том числе и лично в своей трудовой деятельности какой-то. Ну, да, я тоже. И кроме того, очень многие вещи замалчиваются, то есть очень многого мы не знаем о, том, что, о достижениях женщин в науке. Например, Wi-Fi мы обязаны... Ж... Потому что у нас есть Wi-Fi, мы обязаны женщине. там, там женщина генетически. изобрела вот, да. принцип передачи. То есть то, что у нас есть мобильные телефоны, интернет, это мы обязаны женщине. Первая, ну, первая в мире, первый в мире программист вообще это была женщина. Сейчас говорят, что женщина, наверное, что мужчина, это мужская работа, программист, потому что у них мозг так устроен. И все доказательства у ученых, которых уже масса накопилось, что наши мозги работают одинаково, абсолютно одинаково, что мозг не имеет никаких различий ну, в форме своей работы они как-то игнорируются, или начинается странная дискуссия, а зато у нас мышцы больше, или зато выражаете. Ну, и на этом все заканчивается. На вашу думку, проблема у сообществе, или у самих женщин, или просто мир не готов к изменениям, или, опять же, не все женщины их ищут? Лонид, давай начнем с тебе. Ну, ну, я думаю, что у нас просто как-то до сих пор не определились. да, Есть какие-то консервативные э, движения определенные, которые говорят о том, что женщина должна сидеть дома, или э, значит, о том, что вы... Ну, например про таких активистов как Наталья и Марина, что зря, собственно они занимаются этой общественной деятельностью, ну я считаю, что тогда бы уже определились. Вот есть, например, есть у меня в вливание, вот у них система такая, что э, женщины действительно сидят дома, а мужчины полностью их обеспечивают и ну, для них большой позор, если будет какой-то развод, э, то есть и даже если будет произведен развод, да, то он будет все равно оплачивать э, любые нужды ее и ребенка то есть, если, ну, то есть, если они хотят такую систему, ведь на самом деле у нас нет такой возможности, в том числе экономически, чтобы один человек финансировал целую семью. Поэтому, ну, я считаю, что очень важно, как бы эти стереотипы, да, развеять и, ну, то есть, потому что при детальном Рассмотрение, оно действительно оказывается, что это, ну, это нерентабельно даже просто, чтобы женщина была постоянно дома, а мужчина, как бы, изнуряя себя несколькими работами, да, то есть тоже как волк, как раб жил. Лучше общество, общество свободных людей. Но... Я бы сказала в первую очередь, это нечестно, потому что женщина не сидит дома. Потому что женщина, которая сидит дома, это женщина, которая обычно имеет одного или нескольких детей, которая полностью берет на себя домашнее хозяйство, которая занимается трудом точно так же, как и мужчина, но трудом неоплачиваемым и в результате оказывается в, экономическом зависимости, в экономической зависимости. Вот в чем. Но ну, и кроме этого вот этот момент, что что плохого, что когда мужчина тебя полностью обеспечивает, это ужасно. Я вообще считаю, что худшее, что может сделать мужчина для женщины, которую он ее любит, это ее полностью обеспечивать. Нет, я согласен. Отлично, потому что ну это на самом деле расслабляет женщину. Мне кажется, что это хорошо, но получается это такой момент, что может быть, женщина хотела стать ученым. Это невыгодно для общества. Может быть, ее мозг работает так же, как у мужчин. Она сделает много открытий, много каких-то идей, но она при этом, что она делает? Моет пол. Она чувствует себя дискомфортно. Очень много женщин, которые, которых обеспечивают, и они очень несчастны. То есть я не думаю, что все ливанские женщины мечтали с рождения просто ухаживать за детьми и готовить еду. Так і мужчина теж або там не мічтають. Сидже саме і всі мужчина ваше призначення сидіти дома і варіть в Приславу боч. Я думаю, що ми, можливо, продовжимо нашу дискусію навіть після завершення програми. Я дякую, що сьогодні були з нами. Нагадую, що у нас у гостях був Леонід Єжуров, керівник громадської організації, режисер Орг Наталя Блок, менеджер проєктів громадської організації інша та Марина Усманова, керівник громадської організації. Інша, а я прощаюсь з вами до наступної середи. Ми побачимо з вами о 16.15, Тож обов'язково вмикайте у цій годині свої телевізори. Тож до зустрічі.